Здравствуйте! Мы с вами находимся в Екатерининском дворце-музее, и нам предстоит с вами небольшая прогулка по великолепным залам этого удивительного дворца. И сопровождать вас в этой прогулке буду я, экскурсовод Ольга Щербановская. Начнем мы рассказ с исторической модели архитектора Квасова, которая дает нам представление сегодня, а что здесь было до Елизаветы Петровны, для которой строился этот великолепный дворец. Вот эта уникальная модель дает нам действительно представление, что здесь было до Елизаветы Петровны. А до Елизаветы здесь был дом ее матери, Екатерины I, кирпичная постройка, 2 этажа с огородами, с фруктовыми садами, с теплицами. И вот в центре вы можете себе представить сейчас, как выглядел этот первый дом Екатерины I. Правда, здесь он уже немножко перестроен. Вот этих ризолитов тракта не было, он был покороче. Не было ни одного балкона, высокого крыльца со ступенями, которое бы могло ставить эту постройку в ранг дворцовых. 16 комнат, каменные палаты о 16 светлицах. Когда мать Екатерина I умрет, ее дочь Елизавета Петровна останется сиротой, 18 лет, и она вынуждена будет жить вот в этом доме, который достанется ей по наследству, скромно, экономя на всем. И в ее эпоху, вот в это время как раз это место, конечно, еще не называлось Царским селом. Место было и унылое, и, наверное, даже страшное. Вот есть такое письмо Елизаветы, которая напишет письмо своему сотруднику и отправит его в Петербург. Там она пишет: «Степан Петрович, как только сие письмо получите, отправьте сюда 2 пуда пороха, пуль, дроби. Объявились разбойники и грозятся меня разбить». Но все меняется после того, как Елизавета станет императрицей. Она тотчас принята за строительство. Постепенно маленькая усадьба превратится в блистательную летнюю резиденцию, но уже для Елизаветы Петровны. И осуществит ее проект знаменитый Франческо Растрелли. Вот обратите внимание, фасад дворца, проекта, который ей был предложен. Желтые стены, белые наличники окон, зеленая крыша. Согласитесь, вот таких фасадов в Петербурге очень много. А тот фасад, который вы сегодня увидите, создан Растрелли только у Растрелли и больше нигде. Мы с вами начнем знакомство с великолепного большого тронного зала. Пойдемте посмотрим, что для Елизаветы Петровны строит гениальный Франческо Растрелли. Итальянец по происхождению, в Италии никогда не жил, не работал, не учился и даже не рождался. Всю жизнь проживет в Петербурге, умрет в 73 года в Петербурге. Конечно, он был гений. Он у нас создатель этого удивительного стиля русское барокко. Я говорю русское, потому что барокко было везде. Оно везде имело свои национальные особенности. Но вот так этот стиль нигде не распускался в таком прямом смысле золотым пышным цветком. Большой тронный зал. Гостей Елизаветы Петровны всегда поражало даже не размер этого зала, не площадь его, а богатство отделки. Вот это удивительный орнамент золотой резьбы, дерево липа, сверху золото сусальное, тонкое золото, тонкий листик, тоньше нашего человеческого волоса. Здесь всего 9 килограмм. Я говорю, делать 9 килограмм немного, потому что здесь высота потолков очень большая, почти 9 метров высота потолков. Но вот обратите внимание на эту резьбу, легкая, изящная, она кажется парящей в воздухе. Если поднимем глаза наверх, под потолком практически круглая скульптура, но и она не нависает над головой, и она такая же легкая и воздушная. Во время балов, а здесь, конечно, устраивали балы и маскарады, и награждали офицеров военными орденами, Пасхи праздновали. И так проходила вот эта жизнь придворная до 17-го года, жизнь кипела в этом дворце. И вот во время праздников, конечно, зажигали свечи, 700 свечей мерцали одновременно. И я думаю, что вы догадываетесь, что вот при таком освещении здесь что-то происходило, какое-то преображение, потому что огонь живой, он всегда
как-то по-особому освещает предметы вокруг нас. И действительно, 700 свечей еще и воздух нагревали, который начинал шевелиться, подниматься наверх. И вот эта резьба превращалась в такое живое, ажурное, струящееся кружево. Посмотрите, сколько здесь зеркал. Они расставлены так, что в этих зеркалах отражалось все. Гости, пейзажи парков, резьба повторялась. То есть все сверкало, двоилось, отражалось, блестело. Вот в этом зале создавался такой ослепительный, сверкающий мир, изображать который любили все художники барокко, но не у всех хорошо получалось. Все-таки вот такого пространства, которое создал в этом зале Растрелли, не мог создать больше никто. Растрелли был гений. За всю свою жизнь он сам себя не превзойдет. И ничего более совершенного, чем этот зал, Растрелли не создаст. Это расцвет русского барокко и расцвет творчества, вершина творчества знаменитого Франческо Растрелли, который, когда строил свои дворцы, говорил: «Я строю для единой славы всероссийской». Но Растрелли не свои слова говорил, он повторял слова Елизаветы Петровны. Однажды Растрелли пожалуется Елизавете Петровне, что канцелярия строения не дает денег на строительство дворца, задерживает выплаты. И Елизавета Петровна скажет ему: от моего имени скажите им, что строю не для себя, для единой славы всероссийской. И мы сегодня до сих пор гордимся вот этими удивительными творениями Растрелли. Следующий зал у нас с вами кавалерская столовая, тоже удивительно интересный зал. Интерьер, где накрывались столы только для свиты, для кавалеров свиты. Если Елизавета Петровна задерживалась в Царском Селе, кавалеры тоже задерживались, для них были отведены комнаты на первом этаже. Но сегодня мы вам показываем вот эти редкие, удивительно, я бы сказала, редчайшие сервизы, орденские сервизы. Это необычные сервизы. Они и были, собственно, созданы для того, чтобы подчеркнуть уважение к армии, к заслугам перед Отечеством. Вот посмотрите, на центральном столе сервиз Андрея Первозванного, самый высокий орден Российской империи. Этому ордену принадлежала голубого цвета лента. На некоторых предметах вы видите эту голубую ленту, а на каждой тарелочке по периметру изображена орденская цепь. На правом столе от вас это святой Владимирский сервиз, созданный в честь святого князя Владимира. А здесь, конечно, наверное, самый почитаемый и, точнее, самый престижный орден Российской империи – это Святой Георгий. Этому ордену посвящен сервиз, который на этом столе перед вами, полосатая лента. Все мы знаем этот символ победы России над фашистами сегодня. Вот этот орден давали всегда только за пролитую кровь, за отвагу, за мужество и никогда за красивые глаза. Все сервизы это подлинные сервизы. Это XVIII век, московская фарфоровая фабрика Гартнера. Екатерина II делает заказ московской фабрике Гартнера на создание вот этих 3 сервизов. Завершает композицию этого интерьера плафон. Плафонная живопись очень красивая. Гелиос, бог солнца, скачет в своей огненной колеснице по небосклону со своей свитой. Древние греки считали, что это солнце кружится вокруг Земли. Поэтому Гелиоса в произведениях искусства всегда изображали куда-то мчащимся среди клубящихся облаков. Его спутница, обязательно спутница, богиня Эос, богиня утренней зари. Здесь на плафоне она изображена впереди колесница в золотом платье, женщина в руках цветы. Что она делает? Раздвигает тучи на пути Гелиоса. Она должна была не только всегда сопровождать его в его путешествиях по небосклону, но и освещать дорогу Гелиоса. Русская работа, XVIII век. Это подлинная живопись выполнена на холсте. И теперь мы с вами выйдем на парадную лестницу. Тоже удивительно интересный интерьер. Он белоснежный, и никогда золотом этот интерьер уже не покрывался. У Елизаветы Петровны была великолепная лестница. Она находилась в южной части дворца. Новая хозяйка Екатерина II после смерти Елизаветы Петровны прикажет демонтировать лестницу. Там появятся новые комнаты новой хозяйки дворца. И мы с вами, конечно, в следующих наших
встречах будем говорить о комнатах Екатерины II. Но Александр II посчитал, что нет во дворце соответствующей лестницы, поэтому через 100 лет после смерти Елизаветы Петровны он прикажет демонтировать то, что здесь было при Елизавете. Появится новый интерьер, интерьер парадной лестницы, который будет главным входом в дворец с XIX века. Никогда эта лепка уже не покрывала золотом, она лишь похожа на золотую резьбу расстрелевских комнат. Но 19 столетие золото выходит из моды. И здесь украшением является вот эта коллекция удивительно красивого фарфора. Восточный фарфор, 18 век, и в годы войны эту коллекцию удалось сохранить в эвакуации. И обратите внимание на монограмму над дверями. Вы видите две золотые буквы А.М. А. Александр, М. Мария, его жена. Напомню, что по приказу Александра II был создан новый зал в этом великолепном дворце. Архитектором Манигетти. Площадки украшают скульптуры амуров. Спящий амур. Амур здесь спит, потому что окна выходят на запад. А на восточной площадке амур просыпается. Восток просыпается, запад спит. Скульптура как бы символизирует стороны света. Скульптура подлинная, старинная. Она была специально создана скульптором Бродским для украшения парадной лестницы. Но мы с вами сейчас вновь возвращаемся в эпоху Елизаветы Петровны. И теперь пойдем по ее залам и будем говорить о ее эпохе. На нашем пути опять столовая. Но это парадная столовая, где обедала только сама Елизавета Петровна, гости, которых она приглашала. Вот мы сегодня на столе показываем сервиз, который принадлежал Елизавете Петровне. Это 1730 год создания. Это знаменитый немецкий мессинский фарфор. Обратите внимание, как скатерть задрапирована. Вообще мы несколько лет сидели в архиве, чтобы показать, как модно было драпировать скатерти. В моде была сложность. Рюшки, оборки, бантики просто обожали, куда их только не прикалывали. И к своим прическам, и к юбочкам, и к занавескам. Мы выбрали вот такой вариант, когда использовали гирлянды гирлянды искусственных цветов. Искусственные цветы – это была... Они были в моде в эпоху Елизаветы, а создавали их очень искусно из полупрозрачного тончайшего шелка. Так что это один из вариантов модной драпировки скатерти. Это тоже такая точность, историческая точность этого интерьера. На стенах перед вами живопись знаменитого зверописца Иоганна Грота. Немец по происхождению приедет в Россию, подпишет контракт с Елизаветой Петровной всего на 1,5 года, а проживет 58 лет. Так получится, что это будет вся его оставшаяся жизнь. Елизавете Петровне нравился этот жанр охотничий натюрморт, а его, кстати, не было в России тогда. Собственно, поэтому, наверное, она и приглашает в Россию этого художника. Елизавета была страстной охотницей. В отличие от нас, нам с вами, современным людям, не очень нравится сегодня. Иногда просто, иногда мне говорят, что не нравится подобная живопись. Но Елизавета была страстной охотницей. Когда сюда приезжала на лето, она обязательно устраивала охоту на водоплавающую птицу. Она любую охоту любила, псовую. Вот в эпоху Елизаветы здесь водились медведи. И надо сказать, что однажды она убьет одного медведя. Об этом будет писать английский посланник в Петербурге. Он напишет, что Елизавета близко подошла к медведю и одним выстрелом его убила. Ну и, конечно, его будет восхищать смелость, мужество Елизаветы Петровны. Конечно, в руках она держала оружие кремниевое, которое давало осечку. Искра не вышла. Выстрела не получилось, и ты, конечно, пропал. Смелость, да, мужество, безусловно. У Елизаветы были такие качества. Так что перед вами целая коллекция подлинной живописи, охотничьи натюрморты Иоганна Грота. И я думаю, что вот в этом зале нужно еще обратить внимание на один предмет. Здесь вазы на консолях у зеркал, вазы, которые называются буль де нейж, в переводе с французского «снежок» или «комочек снега».
Они так называются, потому что каждый цветочек лепился вручную, как комочек снега, а потом прикреплялся к основе вазы. Это знаменитый немецкий мессинский фарфор. Обязательно такие птички, обязательно такие вазы должны были украшать экзотические птички, одна или несколько. Вот на крышке вазы, вы видите, сидит какая-то экзотическая птичка. Это ручка для этой вазы. То есть, чтобы поднять крышку, нужно взяться за эту птичку, крышку поднять. В эти вазы опускали ароматные растения, лепестки ароматных цветов, поджигали, крышку закрывали. И вот опускайте взгляд ниже, и вы увидите отверстия в вазе. Вот через эти отверстия вытекал аромат, распространялся по всем комнатам. Ваза ароматницы, знаменитый немецкий мессинский фарфор. Но после обеда гости не расходились. Гостей приглашали в следующие два небольших зала, две гостиные мы с вами сейчас пройдем. Первая – малиновая столбовая гостиная. Сюда после обеда приглашали гостей. Сюда несли напитки, чай, кофе, шоколад. Очень модный был напиток. Для всех обывателей, конечно, например, вот чай или кофе, эти напитки станут постоянными, повседневными только в середине XIX века. А Елизавета была воспитана мадам де ла Тур, француженкой. Она с детства была привычна к этим напиткам. Здесь Елизавета могла развлечь гостей играми. Вот во что играли. Вы видите, перед вами здесь шахматы. Вы знаете, вот эта игра как-то прижилась в России. Играли практически все русские императоры. И Екатерина II любила посидеть за шахматной доской именно в этом зале. Перед вами шахматы китайской работы XVIII века. Это резная слоновая кость. Красные фигурки – это тоже слоновая кость, только тонированная, подкрашенная. Игра представлена как война двух династий – Чин и Тан. Ну, на самом деле, эти династии никогда не встречались друг с другом. Но, тем не менее, эта игра представлена как война двух династий. Это очень интересно. Секретарь, вот обратите внимание, замечательный мастер, знаменитый Абрахам Рентген, немец по происхождению. Он работает не только у себя на родине, но и в Голландии, во Франции. Для русского императорского дома тоже выполняет заказы. Его мебель изящная, легкая, но обязательно с плавными боковыми изогнутыми поверхностями. Очень много декора, бронзовые накладки, инкрустации разными ценными породами древесины, техника деревянного набора, техника марки 3. И вот обратите внимание, даже ножки изящно изогнутые, они вставлены такие ажурные бронзовые башмачки. Не только две передние ножки, но все четыре. И очень часто две гостиные использовали одновременно. Двери между этими гостиными оставляли открытыми, и два зала одновременно использовали для приема гостей. Но этот зал похож на предыдущий, но почему-то здесь ощущение легкости, свежести, какой-то даже прохлады. Конечно, я думаю, что отчасти этот зеленый цвет влияет на наши эмоции. Под стеклом фольга, мятая подкрашенная серебряная фольга. Это придумал Франческо Растрелли. Удивительно, но в середине XVIII века, мне кажется, это удивительно очень остроумный прием цветного стекла, промышленного производства цветного стекла не было. Оно ценилось очень дорого. И мне кажется, что Растрелли здесь старался сымитировать вот этот дорогой материал цветное стекло. Во всяком случае, получилось очень остроумно и красиво. Под прозрачным стеклом фольга, там красный цвет, здесь Растрелли использует подкрашенную зеленую фольгу. Это был зал для музыкальных вечеров. И здесь перед вами клавесин. Конечно, клавесин обязательный участник всех музыкальных вечеров. Роялей тогда не было. И обратите внимание, пожалуйста, на гарнитур или на часть гарнитура, который был создан Растрелли. Это подлинная мебель, подлинное канапе. Растрелли не только дворцы умел строить, но все свои дворцы он украшал мебелью, которую сам придумывал. Мы с вами сейчас
посмотрим еще один интересный интерьер. Это паркетный зал. Это традиционный зал. Такие залы создавались во всех дворцах. Гостям часто показывали портреты, которые висели в таких залах, знакомили с членами царской семьи. Я хочу ваше внимание обратить сначала на портрет Екатерины I, которая считается, как говорят историки, основательницей нашего города Царское Село. Так назывался город до революции. И Екатерина I, вот буквально, наверное, здесь, где я сейчас стою, она строит свой первый дом, первую скромную усадьбу в 2 этажа, с огородами, с фруктовыми садами, с теплицами. Когда ее дочь Елизавета Петровна станет императрицей, а здесь вы видите портрет Елизаветы Петровны, это художник Бухгольц, то Елизавета другой приказ напишет: «Дом моей матери надо перестроить». И в общей сложности все строительные работы завершатся за 13 лет. Маленькая усадьба превратится в эту блистательную резиденцию, но уже для новой хозяйки дворца, для Елизаветы Петровны. Когда Елизавета умрет, сюда тотчас приедет Екатерина II. Она здесь бывала в этом дворце еще будучи великой княгиней, наследницей престола, вместе со своим мужем Петром Федоровичем. Став императрицей, она пожелала в этом дворце тоже для себя создать несколько комнат, личных апартаментов, но построенных в своем собственном вкусе. Поэтому она кое-что здесь сломает, конечно. Ну, спасибо ей, что она не весь дворец перестроила для себя, а только часть этого дворца. Мы с вами в одной из наших передач обязательно посмотрим ее комнаты. Но, тем не менее, Екатерина II очень любила Царское Село. Она иногда говорила: это все мое детище, мое создание. Но это не совсем правда. Тут Екатерина I что-то строила, мы с вами теперь это понимаем. Но она любила дворец, поэтому, наверное, имела право так говорить: это все мое детище, мое создание. А вот здесь это совсем другая история. Наталья, младшая сестра Петра I, ее все любили. Она никогда здесь не жила, она никогда сюда не приезжала. Но это любимая тетя Елизаветы Петровны. Этого было достаточно, чтобы портрет Натальи висел в залах этого дворца. Мы с вами на пороге удивительного шедевра – янтарная гостиная. Этот интерьер еще современники Елизаветы Петровны называли «8-е чудо света». Но я начну с самого начала, как появился этот удивительный интерьер у нас здесь, в России. Это был подарок, дипломатический подарок Петру I от прусского короля Фридриха Вильгельма I. Петр I потом отблагодарит прусского короля. Дело в том, что в 1716 году Петр I был в Пруссии инкогнито и не мог ответить прусскому королю таким же достойным подарком. Но через несколько лет он пошлет прусскому королю 50 гренадеров по 2 метра ростом служить прусскому королю на срок на 25 лет. Но вернемся к Елизавете Петровне. При Петре комнат все-таки не было. Подарок был, а комнат не было. Шла Северная война. Думаю, что Петру было не до янтарных комнат. А вот когда Елизавета Петровна построит вот этот дворец, я думаю, что очень естественно в ее головке созреет вот эта мысль: не это ли место для этого удивительного шедевра? И, конечно, она прикажет Растрелли снять янтарные панно, которые находились в это время в Зимнем дворце, перенести в Царское Село, и понесут солдаты несколько дней, будут с осторожностью бережливо нести на руках эти драгоценные панно с расстановкой, с отдыхом, чтобы не повредить. И еще год Растрелли здесь будет работать. И появится вот этот зал удивительный, который, конечно, первыми зрителями этого интерьера были все-таки те послы и дипломаты, которых Елизавета Петровна приглашала. Мы знаем, что французский посол и с другими послами приезжал сюда, был приглашен, осматривал дворец, и потом французский посол напишет донос Людовику XV о том, как его встречали, что показывали, какое впечатление на него произвел вот этот удивительный интерьер.
Янтарь – это чудо Земли, которое Земля создает без нашего человеческого участия. Калининградское месторождение – самое, наверное, лучшее месторождение в мире. А здесь использован и в XVIII веке, и сегодня это, конечно, калининградский янтарь. Этому месторождению 50 миллионов лет. Но вернемся в эпоху Елизаветы Петровны. Елизавете очень нравились эти янтарные штуки. Слова панно не было, говорили штуки. Но когда Елизавета впервые посмотрела на янтарные панно, вот здесь в некоторых панно были зеркала в центре вставлены, и ей это не понравилось. Она сказала демонтировать зеркала, убрать, и они стали с Растрелли думать, а что поставить. И вот удивительно, но они пришли к выводу, к такому удивительному выводу, что нужно сочетать камень, цветной твердый камень с янтарем. И у Елизаветы были флорентийские мозаики в наличии. Это был подарок австрийской королеве Марии Терезии. И Растрелли установил в центре некоторых панно вот эти картины, флорентийские мозаики, каменные. Здесь всего понемножку оникс, яшма, цветной, мрамор, немножко малахита, чуть-чуть лазурита, всего понемножку. Это аллегория человеческих чувств, обоняния, осязания, слуха, зрения, вкуса. Конечно, в годы войны, вы все прекрасно знаете, янтарные панно были похищены фашистами. Они вывезли отсюда все: флорентийские мозаики, янтарные панно, зеркала, резные дверные проемы. То есть здесь оставались только кирпичные стены. И все поиски янтарного шедевра не увенчались успехом. То, что вы видите здесь сегодня, это работа наших петербургских ювелиров. 22 года ручного труда ушло на создание этого уникального интерьера. Хочется подчеркнуть, что это, да, это работа реставраторов, но это не их фантазия. Это точное исполнение исторического интерьера, точное, до миллиметра. Реставраторы использовали документы, черно-белые фотографии, рисунки Растрелли, которые, к счастью, сохранились в наших архивах. Ну вот, кстати, специально для нас звенят часы. Такой хрустальный, приятный звон этих часов. Надо сказать, что вся коллекция старинных часов действующая. Это часы французской работы в форме дерева. На ветвях белые легкие цветы. Из фарфора, это фарфор. И на ветвях маленькие чашечки для свечей. То есть это часы-подсвечник одновременно. Эти часы принадлежали Елизавете Петровне и сегодня стоят на своем историческом месте по одной причине. Часы были эвакуированы, они были вывезены в годы Второй мировой войны. Конечно, и сегодня вот это чудо, созданное уже реставраторами, это, конечно, чудо света. Пускай оно будет 9-е, 10-е, не важно, какое по счету, но это чудо света. Все реставраторы, они, конечно, герои. Они смогли повторить вот это уникальное произведение удивительных мастеров, ювелиров, в точности. И мы сегодня можем с вами смотреть этот интерьер глазами Елизаветы Петровны. Все, что видела Елизавета, видите сегодня вы. Но на нашем пути еще один уникальный интерьер, не менее важный, чем янтарная комната. Там проходили всевозможные конференции, важные, решались важные государственные дела. Это картинный зал. И здесь Растрелли использует коллекцию Елизаветы Петровны как украшение. В России коллекционировать стал первым Петр I, но, к сожалению, его коллекции не дошли до наших дней. Елизавета Петровна делает второй шаг в этом направлении, вот, собирая вот эту коллекцию, которая, кстати, в годы войны была эвакуирована, к счастью. Но обратите внимание, Елизавета Петровна не прячет свою коллекцию, делая ее только для себя, для своего личного обозрения, удовольствия. Она ее выставляет на показ для всех. Она делает этот зал достоянием всех. Каждый, кто был приглашен ко двору, мог увидеть эту замечательную коллекцию. Она вставляет ее в анфиладу парадных золотых комнат.
Живопись расставлена необычно, ковром. Вот полностью все картины покрывают стены, разделяются лишь узким золоченым багетиком. Иногда специально для такой развески писали парные картины. Например, вот, картина «Аллегория скульптуры» художника, французского художника Натье, а с другой стороны симметричная ей аллегория музыки, женщина с нотами. Рядом два пейзажа голландского художника Яна Бота, два итальянских пейзажа. Такая развеска называется шпалерная, а слово шпалера – ковер. Картины полностью покрывают стены, без промежутков. Это модная развеска для середины XVIII века. Здесь, в этом зале, Елизавета Петровна и слушала доклады своих министров, не только иностранных послов принимала. И здесь в 1760 году она примет генерала Панина, посланника фельдмаршала Апраксин, который принесет ей весть о победах над прусаками. Так что интерьер для послов, дипломатов, для работы, можно и так сказать, для работы. Мы с вами не говорили о печах, но вы обратили внимание, что в каждом зале вот эти высокие изразцовые печи у Елизаветы Петровны. Все печи были самые настоящие, функциональные, их топили дровами. Но это была летняя резиденция. Конечно, в жару никому не приходило в голову протапливать печи, но в непогоду Елизавета Петровна писала приказ письменно для прислуги топить. А изразцы привозили из Голландии, голландские изразцовые печи или из Гамбурга. Вот такая мода на печи, именно на такие печи пришла в Россию еще при Петре, а при Елизавете Петровне эта мода все еще продолжалась. Ну и поскольку здесь встречали послов и дипломатов, именно в этом зале самый красивый паркет Растрелли создает из ценных пород древесины. В годы войны, к сожалению, сюда попал снаряд, и от подлинного паркета не сохранилось ни одной щепочки. Это работа реставраторов по рисункам Растрелли. Они полностью воссоздали оригинальный рисунок паркета, те же самые породы древесины использовали. Здесь, к сожалению, мы с вами завершаем нашу небольшую прогулку по залам Екатерининского дворца. Но впереди у нас еще с вами будут передачи другие, нам есть что показать. В наших планах еще 5 комнат Екатерины II восстановить. Так что, дорогие петербуржцы и гости нашего города, приезжайте к нам. Мы с вами будем обязательно делиться своими открытиями и вместе будем изучать историю своего Отечества. Всего вам доброго.